5 мая в Югре установлен пожароопасный сезон. За 2 недели было потушено 7 лесных пожаров общей площадью более 30 гектаров. Причина – неправильное обращение с огнем. Поэтому специалисты природного надзора Югры напоминают об ответственности за нарушение противопожарного порядка. Уничтожение и повреждение лесных насаждений в результате неосторожного обращения с огнем влечет привлечение к уголовной ответственности с наложением штрафных санкций от 200 тысяч до 3 миллионов рублей, также с назначением исправительных работ до 2 лет. В период, когда снег окончательно сошел и до наступления дождливой осени, запрещено разведение костров в лесу только в специально оборудованных площадках или при соблюдении определенных правил. Во-первых, выберите такое место, чтобы рядом не было крон деревьев. Во-вторых, обязательно возьмите с собой лопату. На месте костра необходимо вырыть минерализированную полосу не менее 50 сантиметров. Ни в коем случае нельзя его оставлять без внимания. Из отдыхающей компании лучше, если будет назначен ответственный за костер человек. Также костер должен располагаться с подветренной стороны по отношению к лесным насаждениям, иметь ограждение и минерализованную полосу. Хорошо, если у отдыхающих будет с собой огнетушитель. После того, как костер перестал гореть, его необходимо потушить окончательно, либо водой, либо землей, заготовленной заранее. Ни в коем случае нельзя покидать место отдыха, не проверив, потушен ли костер полностью. Также во время пожароопасного сезона запрещено сжигание травы в полях и на землях сельскохозяйственного назначения. Частично под эти ограничения попадают и дачные участки, прилегающие к лесному массиву. При установлении сухой, жаркой и ветреной погоды, а также в условиях особого противопожарного режима на территории дачных, садоводнических и огороднических кооперативов вводится полный запрет на разжигание костров, на топку печей и эксплуатацию котельных установок. Государственными инспекторами природного надзора Югры регулярно проводится патрулирование лесов. Но если все-таки случилось неконтролируемое возгорание, которое не удается потушить своими силами, необходимо позвонить в горячую линию природной охраны или по номеру 112.